Тихо, тихо! Молодец! Только сверху покоряется танцпол. Если вы не короткие раунды, не короткие силы. Ничего не случится, если вы проиграли. Это тоже опыт. Динамичный, агрессивный, темный. Непоколебимая самая мина. Ваня раздает. Поднимите руки, нормально. Итак, проходит один или три? Один, у нас не говорит, конечно. Итак, на счет 3 судьи покажут, кто проходит дальше. Да? 3, 2, 1. Я не вижу.